Кажется, она пошевелилась. Неужели у нас получилось? Элли, доченька, ты узнаешь меня? Брата своего, жениха, помнишь? Спокойно, не шевелись. Я принесу оборудование. Проверим твое состояние. Ассистент, присмотри за ней. Я быстро. Элли, ты уже как 30 минут стоишь. Нам нужно идти. Нас ждут. Еще пять минуточек, ну, дай мне волосы поправить. Не знаю, помнишь ли ты из-за той ужасной аварии? Алло, <клышко> у нас проблема. Ходи за меня. Я согласна. Кто пришел? это Элли? что добыть этого не может. Да это точно она. На ней, украш... На ней браслет, который она давно не снимает. Это не она. Не смей открывать. Она умерла после аварии. Мы с тобой вместе ходили на ее похороны. Сестренка? Дверь открыта. Что же я наделал? Как это? Почему не получилось? Получилось. Зачем ты это сделал? Эй. Ты выглядишь как прежде. Так, значит, это мы да, мы мертвы. Прости, пожалуйста. Я хотел тебя живить, но не думал, что все так обернется. Знаешь, мой брат уже ушел. Надо. женила не работу, играя с воскрешением, а плохую неплохую труду у себя в голове проделал. В любом случае, таким, как мы, не суждено найти покой. Наше наказание на скончание веков собирать души умерших. Добро пожаловать, жениц.